Тушканчик. Это страшно, потому что такое сценировать, или даже если, может быть, это она? Почему его не позвали на похороны? Это Поборол. Откуда появилась версия, что в этой истории никто не умер, а Прохора самого могли ввести в заблуждение? Она не та, за кого себя выдавала в плане материала. Я говорю, если это вдруг развод, не ведись, потому что такими вещами не играют. Кто же такая эта Татьяна Дэвис, и на чем Пускай станет. Ну, так как заставить-то его? Не знаю, как ты его доставлял. Ты, Гарас, на него наседаешь.